Это канал Дружба. Сегодня мы будем открывать ланчбокс. Посмотрите, какой. С облачками. Итак, начнем. Тут скотч был, я его уже отлепила. И тут с этой стороны. А, нет, с этой стороны был скотч. Теперь отсюда отлепим. А, тут скотча нет. Ой, что-то уже вылазит. Ой, придется отцеплять. А, тут ничего нет. Тогда вот так делаем. Ничего нет. А, вот. Нашла. И открываем. Так. Открываем. О, пакетик зелененький. Что-то там внутри. И мармелад. Вкусно, наверное. И пусто тут больше. Так. Открываем. А эту коробочку мы храним. Открываем. И кто-то там. Вот. Doggy Wood пушистики. Открываем. И тут розовая собачка. Выходи наружу. О, вкладыш. Как ее зовут? О, пушистик. Да, вот. Добро пожаловать в Doggy Wood. Центральный двор, где проходят съемки блокбастера и где обитает собачий дом Монды. Или Монды. Собери всех и узнай, у кого пропала сахарная награда, кто хозяйничает в киноархиве, кто глядят во сне сахарные косточки, куда девается муха из пекарен и многое другое. На коллекции Ланчбокс. Так, Скляпс. И как у нас зовут? Такой с камерой. Его зовут Дема. Дема бассейн Хаун. Владелец сахарного ошейника. Любит пересматривать фильмы со своим участием, зарабатывает в киноархив, обожает изображать и шпиона. Вот только и шустрых друзей Ваксу и Майло постоянно теряют из виду. Интересно, куда они постоянно деваются? И вот такая у нас собачка с камерой. И мармеладки. Сейчас откроем, что там внутри. Открыли. И тут самые обычные мармеладки. Вкусная. Как червячки. И вот такой у нас щенок. Классно. И вот он Дема. И вот кто архив. Снимает фото. Тут даже написано Дема. И вот такой щеночек. Классный. Всем пока-пока. Это канал Дружба. Пока.